Ну, здесь, видите, новые панели, да, по новым технологиям. Это инфракрасные панели, которые работают зимой, как обогреватель работает, греет, направленное излучение у них идет, инфракрасные панели. А летом они работают как охладители. То есть у них идет холодная вода, проходит, и она отбирает тепло, это лишнее. Тем самым как бы создает комфортную обстановку. В данный момент работает 3 системы отопления. Это вот работает первая система инфракрасное отопление, вторая система воздушного, вот видите, выхода вот есть и по той стороне тоже там, да, воздушное отопление, и плюс центральное отопление по периметру, по стенам. Сейчас проводится монтаж уже спортивного освещения. То есть будем устанавливать фонари, пусковые устройства, установка лотков, прокладка кабелей. Для нормальной работы и экономичной эксплуатации вот используются дополнительно вот такие вот блоки запуска. То есть в момент, когда лампа разгорится, фактически идет экономия. Горит только газ, используется для поддержки свечения. Напряжение фактически очень мало уходит. Мощностью 1000 Вт. Всего на весь зал будет 207 прожекторов. То есть она будет давать необходимые 1200 люксов освещенности на любой точке поля. Этого будет достаточно для телевизионных съемок, для проведения соревнований. На подходе концертное оборудование, это телевизионное, радиооборудование, звуковое оборудование подходит. Также вот сейчас идет в пути уже контейнер, где-то должен рядом быть табло, ширину 12 метров, высота 4 метра. Цветное табло будет. Покрытие, видите, сейчас покрытие везде, там видели, на улице тоже разгрузили, то есть уже покрытие практически все вывезли здесь. Покрытие это итальянская фирма Mondo, искусственное покрытие поля, трехцветовое, оранжевое, синее и зеленое. Установим всю трибуну. Сиденья пластиковые установим. Они будут как бы в цвет российского флага, белый, красный, синий. То есть где он будет по бокам зеленый, а с середины будет как бы триколор российский. В данное время я режу плитку, температурный шов делаю, потому что здание играет сама по себе. И чтобы плитку не ломало в других местах, чтобы не выпирало, и мне приходится резать. Может, вы еще заходили по лестнице с улицы? Там где-то 3-я или 4-я ступенька тоже есть щель. Потому что одна лестница идет впритык к основанию, а 3 они просто лежат. И тоже играют так же. Мы проводим на здании водоснабжение, канализацию. Спорткомплекс, конечно, большой, и работы здесь очень много. Ну, а система отопления, вы сами видите, мы ходим здесь, можно сказать, раздетые. Тут ребята поработали, тоже постарались, хорошо сделали систему отопления.
В здании очень тепло. Здесь русская баня, а с той стороны будет финская баня находиться. А здесь вот находятся еще бассейны для горячей, теплой и холодной воды. Красим, красоту наводим, шпаклюем. Сколько вы в день проделываете? Квадратов? Много, по 100 квадратов, 150. Сейчас мы находимся в центральный парадный вестибюль стадиона. Здесь как раз ведутся работы по монтажу подвесного потолка. Типа Армстронг, как видите, здесь это панели зеркальные будут, там Армстронг белые, светильники устанавливаются параллельно. Также ведутся работы по подключению систем пожаротушения, то есть автоматическая система пожаротушения полностью предусмотрена. Эта часть указывает гардероб, эта часть также гардеробная часть, где будет барьер из гранита. Вот здесь вот начали работать уже, видите, по облицовке колонн гранитом. Вот видите, несущие конструкции покрыты специальным огнезащитным покрытием, да, защиты. Это специальный глиняный состав, который выдерживает температуру практически 2000 градусов. Поэтому не дает конструкции разрушиться. Сейчас вот эта конструкция нагрузка порядка 130 тонн.